инвестиций на гражданское сообщество Кыргызской Республики. То есть И прежде чем начать круглый стол, я бы хотела передать слово приветственное председателю управления Института политики и развития Надежде Николаевне Добрецовой. Вам слово, Надя. Здравствуйте, уважаемые участники. Я очень коротко со всеми через видео поздороваюсь. Всем привет. Потом отключу видео, потому что немножко неудобно, положена аппаратура. Спасибо всем, что пришли. Очень рада видеть много знакомых имен среди участников. У меня важная сегодня лекция, обычно много формальность, но я хочу очень важные вещи сказать несколько. Значит, во-первых, мы не специалисты в этой теме, Институт политики и развития, мы не занимаемся инвестициями, но работая в большом числе местных сообществ, мы понимаем, давно уже на своем опыте поняли две вещи. Во-первых, местные сообщества и органы местного самоуправления крайне нуждаются в активизации инвестиционного процесса. И это касается и в отношении прямых иностранных инвестиций, и это касается в отношении, имеет отношение к государственным, межгосударственным, международным инвестициям в инфраструктуру. И мы понимаем также, что в Кыргызской республике одной собственными усилиями и собственными ресурсами не справиться с такими глобальными задачами, как технологический рывок, новые поколения в инфраструктурном развитии и качестве жизни. Здесь большое значение для наших сельских сообществ, для большинства наших граждан. Большое значение будет иметь умения, навыки и знания разных частей и власти, и общества взаимодействовать с инвесторами, причем в широком смысле слова с инвесторами, и начинать с того, что хотя бы понимать эти процессы. И вот мы для себя решили, что для нас это важно, и пытаемся начать изучать эту тему. И хотели для вашего внимания тоже ее предложить пока как тему для размышлений. То исследование, которое мы провели, это только самый-самый-самый вообще первый шаг, первый подступ к этому вопросу, но он уже однозначно выявил этот первый шаг, вот такую серьезную проблему отсутствия, полное практически, стопроцентное отсутствие понимания того, что такое инвестиции, как они влияют на развитие, для чего они нужны и так далее. Начнем с того, что у нас на уровне местных сообществ и органов местного самоуправления под инвестициями понимаются проекты развития, доноры, помощь. То есть даже сам смысл слова инвестиции полностью искажен в восприятии нашего населения. И когда начинаешь с людьми говорить, а какую выгоду получит инвестор в случае реализации инвестиционного проекта, очень многие люди искренне удивляются самой постановке вопроса. И говорят, а какую, мы же пришли вам помочь. Да? То есть утрачено понимание коммерческой сути инвестиций. И я еще понимаю, это может быть не так страшно, когда рядовые граждане так воспринимают этот процесс. Но когда об этом говорят представители власти, это уже создает системную проблему. То есть, не понимая смысла инвестиций, логики инвестиций, причин, по которым эти инвестиции осуществляются, мы рискуем, в общем-то, где-то и своим будущим. И здесь путаницу внесло даже само правительство в какой-то степени, потому что вот многие знают, у нас в составе Аил Ахмату, исполнительного органа местного самоуправления, на сельском уровне есть такая
часто встречаются должность специалист по инвестициям. Но чем занимается этот специалист по инвестициям? Он занимается привлечением внебюджетных средств для решения социальных и экономических проблем аиного аймака, то есть там для развития детских садов, каких-то получения грантов, реализации проектов и так далее. И в отчетах даже пишут люди, что мы там в развитие своего аймака привлекли 3 миллиона сомов, построили на них детский сад общины. И называют это инвестицией. Вот это, конечно, на полном серьезе создает, ну, лишает нас видения того, что, какова там роль государственных инвестиций, прямых коммерческих инвестиций, а как должны строиться взаимоотношения, соответственно, между сторонами, и порождает огромное количество проблем. И вот эти вспышки недовольства, протестные настроения, которые мы, ну, на поверхности слышим в отношении там горнодобывающих компаний, сотовых операторов, это только начало таких больших системных проблем, потому что если уже переходить конкретно к инициативе «Один пояс, один путь», то мы можем увидеть, и дальше вот в презентациях этом будет сказано, что для Кыргызстана эта инициатива открывает хорошие перспективы для экономического роста. И есть специальные исследования, которые показывают, как это может отразиться на нашем ВВП, на нашей рабочей силе, на нашей инфраструктуре и в конечном итоге на уровне бедности, на уровне жизни. Но все эти возможности могут быть реализованы справедливо и как бы на благо страны только в том случае, если мы будем осознанно принимать участие в этом процессе не только в лице правительства и Министерства экономики, но и в лице местных сообществ и гражданского общества. И в этом отношении организации гражданского общества, НКО, они, конечно, могут выступить как фактором развития, так и фактором сдерживания в зависимости от того, какую позицию они займут. А то, какую позицию они займут, будет зависеть от уровня компетентности нашей с вами, от уровня нашего с вами понимания того, для чего нужны эти инвестиции, какой эффект они оказывают, а самое главное, какими рисками нужно управлять, каким факторам нужно содействовать в этом процессе и вообще как в нем принимать участие. Потому что сегодня, когда вот мы, тоже Айнура будет об этом говорить, спрашивали местные сообщества и представители НКО о том, а какова может быть роль гражданского общества в инвестиционном процессе, люди говорили определять приоритеты. Ну вот опять, то есть полная каша в голове, как могут местные сообщества, например, определять приоритеты частного бизнеса. Они не могут этого делать. Или как могут местные сообщества определить общенациональные приоритеты, если речь идет об инвестиционном проекте в инфраструктуру. То есть вот понимание тоже этой роли, его такие факты об этом наглядно говорят. Поэтому еще раз, возвращаясь к началу своего приветствия, я бы хотела сказать, что мы тоже, ну, малограмотны в этом вопросе. И нам не хватает знаний, экспертизы, но сегодняшним круглым столом мы хотели эту тему поднять, поделиться с вами некоторым объемом наблюдений по нашему вот такому первому срезу, первому исследованию. И, может быть, вместе подумать о том, какие дальнейшие практические шаги мы могли бы сделать, в первую очередь, в отношении роста знаний, роста понимания, что такое инвестиционный процесс и на что он влияет, и как в нем можно и нужно участвовать. И еще, когда мы будем говорить об инвестициях, один пояс, один путь, и в целом об инвестиционном процессе в рамках данного исследования, мы, конечно, в первую очередь будем говорить не о прямых иностранных инвестициях частного бизнеса. Мы будем говорить о тех потенциальных
и уже начатых инвестиционных проектов, когда по линии межгосударственных кредитов, займов происходят существенные инвестиции в инфраструктуру, потому что инициатива «Один пояс, один путь», она прежде всего направлена на развитие региональной, межконтинентальной транспортной логистической сети и ставит Кыргызстан на место одного из центров этой системы. И это не те инвестиции, о которых мы часто говорим, когда вспоминаем про горнодобывающую отрасль. Хотя отношение у нас, что со стороны гражданского общества и к тем видам инвестиций, и к этим видам инвестиций одинаково. То есть оно либо безграмотное, либо как таковое отсутствует. Ну и на этом я завершу. И, Айнура, пожалуйста. Спасибо большое, Надежда Николаевна. Тогда я продолжу. Уважаемые участники, сейчас приветственное слово еще хочу передать представителю независимого исследовательского института Монголии Минджирма. Как раз таки в рамках партнерства с ними мы вот такое исследование сделали. Вам слово, Минджирма. Назик, пожалуйста, будете переводить, да? Thank you, Ainurad. Hello, everyone. It's nice to see you all here today, and thank you for inviting me to have a welcoming speech for this roundtable meeting. Спасибо, Айнура. Приветствую всех коллег. Спасибо большое за приглашение выступить с приветственной речью на данном круглом столе. My name is Minjirma. I am representing Independent Research Institute of Mongolia, which is one of the leading national research consultancy company based in Ulaanbaatar, Mongolia. Меня зовут Минджирма, я являюсь консультантом независимого исследовательского института Монголии, который является одним из основных национальных консультационных центров Монголии. Currently, we implemented project named Action-Based Research Project in Central Asia and South Asia, cooperating with Innovation for Change. Недавно мы завершили исследование, которое основано на действиях именно в Центральной Азии по All of our selected projects were focused on Belt and Road Initiative or regional investment issues in different sectors, such as CSO or human rights issues. Все наши проекты, они ориентированы на инициативу «Один пояс, один путь», в том числе они включают такие секторы, как гражданское общество и права человека. Our team from IREM received almost 15 different research proposals from 9 different countries, and we selected 3 of them, 3 of the projects to implement. One of our prestigious projects were from Kyrgyzstan, which is led by Ainura. Мы получили более 15 заявок из 9 разных стран, из которых выбрали только 3 проекта, которые мы реализовали. И одним из престижных исследований, которые мы в итоге выбрали, это проект, который возглавлялся Айнурой. And our team is quite happy that it's successfully implemented, even it's in very short time. And we have received quite well-written research report from the research team. And I believe that the impact of the foreign investment on civil society issues in Kyrgyzstan is quite important. Not only in Kyrgyzstan, also in Central Asia and most of the South Asian countries also. И наша команда, она более чем удовлетворена результатами данного исследования. Мы получили очень хорошо написанный исследовательский отчет от команды, и мы уверены, что вклад, который принесет данное исследование в Институт гражданского общества, он будет не только важен в Кыргызстане, но также в Центральной Азии и в южноазиатских странах. Therefore, I think today's discussion results and the recommendation is quite important for us and for our
different country colleagues also. And also research team will find very initiative further improvement recommendation from this roundtable meeting. And thank you very much and good luck for today's discussion. Таким образом, я думаю, что сегодняшнее обсуждение результатов данного исследования, а также все привнесенные рекомендации помогут исследовательской команде улучшить данное исследование и вообще всю ситуацию, которую мы будем затрагивать на данном круглом столе. И желаю всем удачи. Спасибо большое за внимание. Ой, спасибо большое, Минджирмас, что согласились сегодня принять участие, и нам было очень приятно услышать от вас отзывы. И надеемся на то, что сегодняшний круглый стол действительно будет плодотворной и полезной для наших представителей организаций гражданского общества, членов местного сообщества и органов местного самоуправления. Спасибо. Я переведу ей в личных сообщениях. Да-да-да. Уважаемые участники, я хотела бы ознакомить сейчас с программой для того, чтобы мы смогли эффективно с вами поработать. Да? И сейчас будет презентация по итогам исследования, которое мы сделали, возможная роль некоммерческих организаций и местных сообществ Кыргызской Республики в рамках проекта «Один путь и один путь». Да? Презентацию будет делать мой коллега Султанбаев Медетбек Орускулович и я. Затем мы будем обсуждать и разрабатывать конкретные рекомендации с перспективы развития темы в Кыргызской Республике. Для этого надеемся на то, что вы будете очень активно участвовать для того, чтобы мы смогли сделать рекомендации. Да? Сейчас, уважаемые участники, на самом деле, прежде чем передать слово Медетбеку Орускуловичу, я хотела бы сказать, исследование действительно мы делали очень краткие сроки. И надеемся на то, что вот именно результаты будут, ну это, как Надежда Николаевна рассказала, это первая попытка, но надеемся на то, что она будет очень полезной для того, чтобы организации гражданского общества нашли себя в этом, да, и результаты вот этого исследования будут полезны для всех, да, заинтересованных сторон. Уважаемые участники, для презентации я передаю слово Медетбеку Орускуловичу. Медетбек Орускулович, вам слово. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я рад приветствовать. Сегодня у нас действительно такая, немножко, можно сказать, сложная тема. Мы вот за короткое, действительно, это было очень короткое время, за которое мы смогли собрать материалы, касающиеся воздействия прямых инвестиций на гражданское общество. Но я хотел бы здесь вкратце сейчас рассказать о том, наверное, всех будет интересовать, что именно было проведено. Во-первых, мы хотели выяснить, какова может быть роль гражданского общества в системе прямых внешних инвестиций и как прямые внешние инвестиции могли бы воздействовать на гражданское общество. Ну и в рамках, конечно... Я прошу прощения, можно вас сразу поправить. Все-таки у нас исследование, сама инициатива «Один пояс, один путь». Это в большей части не прямые иностранные инвестиции. Поэтому вот это, я понимаю, вас автоматически вылетает, мы привыкли так говорить, но речь в большей степени не о прямых иностранных инвестициях, а как раз вот о государственных и так далее. Я прошу прощения, что пришла. Ну вот в целях задачах исследования было расширение границ, понять, какое место и роль Института гражданского общества могли бы занять. И по результатам анализа показывает, что это место, в принципе, свободно, и можно, и Институты гражданского общества могли бы занять вот это место. Ну, как, в общем, проводилась процедура, я, наверное, сильно не буду затрагивать, как это все проводилось, исследование. Но хотелось бы немного вкратце рассказать, что многие, которые мы проанализировали документы, в основном оказываются связаны с тем,
как создать условия и как привлечь прямые инвестиции, допустим, инвестиции, да, прямых. Но нет, оказывается, стратегических таких документов, которые были бы разработаны, да, в виде дорожной карты. Я думаю, что в этом плане вот неправительственные организации могли бы занять вот эту нишу, именно подготовкой вот таких стратегических документов, да, скажем, стратегии, сейчас вот проект стратегии по внешним инвестициям обсуждается, могли бы эту нишу занять. Программы не написаны. Да, вот эту нишу могли бы неправительственные организации занять, я думаю, что и могли бы эффективно сотрудничать с правительством, с международными инвестиционными организациями именно вот в этом направлении. Мне кажется, что это направление, ну, такое перспективное направление, и необходимо это развивать, это направление. Ну, что касается инвестиций, конечно, мы прежде всего также сконцентрировали свое внимание на инвестициях, потому что именно инвестиции, объем и, скажем, объем и временные, в какие поступали эти инвестиции, от этого зависит и степень влияния и участия неправительственных организаций вот в инвестиционных процессах. Поэтому мы это тоже проанализировали. Здесь тоже очень много ниш, которые остаются открытыми. Ну, как уже здесь говорилось, что это первая попытка проанализировать, как неправительственные организации могли бы занять вот эту нишу в сфере прямых внешних инвестиций. Мы проанализировали, значит, средства интернет-издания проанализировали, мы проанализировали научные публикации. Кстати, очень много научных публикаций в основном, оказывается, освещают именно связанные, как управлять инвестициями и так далее, так далее. Но вот участие неправительственных организаций в научной литературе практически отсутствует. Это тоже было бы одним из направлений, которые можно было бы развивать неправительственным организациям. Так, дальше идем, да? Так, у нас. Ну, что касается изучения мнений, для нас важно было выяснить несколько источников информации. Или, как говорит, мы обычно применяем метод триангуляции, то есть 3 источника информации. Это мы посмотрели мнение местного, самих неправительственных организаций, что они думают, какое место они могли бы занять, как они могли бы войти вот в систему прямых внешних инвестиций, да, какую роль они могли бы там занимать и так далее. То есть эти вопросы были, мы выясняли у неправительственных организаций. Вторую, мы проводили опрос с местными сообществами, тоже интересовались, какое место они могли бы занять. Например, через там у них планы социальных и экономических развитий, как они могли бы это дело внедрить в свои планы. И, конечно, и у нас третья группа была, это группа экспертов. Мы им уже давали цифры, показывали, чтобы они дали ответы на вопросы, какое место могут занять неправительственные организации вот в системе прямых внешних инвестиций. Тоже интересные результаты получились, на мой взгляд, с этим. Ну, что касается изучения мнений, мы рассмотрели мнения 3 основных таких групп. Кроме того, мы еще привлекали в качестве экспертов и сейчас ныне работающих в области внешних инвестиций Министерства экономики и финансов. Дальше. Следующий у нас. Ну, вот здесь основные выводы, которые по результатам этого исследования было, да. Ну, это, конечно, прежде всего это сотрудничество, взаимодействие с государственными органами и те вопросы, которые были непосредственно связаны с вопросами взаимодействия с гражданским обществом. Ну, местные сообщества, конечно, тоже выступают, но здесь, очевидно, они, скажем, местные сообщества на себе, конечно, испытывают, потому что инвестиции прямые прямо поступают на места. Ну и, например, в вопросах они больше всего отвечали на такие вопросы, говорят, да, мы ощущаем влияние инвестиций
но они не всегда различают, где государственная помощь, а где прямые инвестиции и так далее. То есть это тоже вопрос, требует такого дополнительного изучения. Ну, что касается экспертов, главная тема их была – это повышение потенциала неправительственных организаций в сфере прямых внешних инвестиций. Так как экспертная группа считает, что гражданское общество может влиять на поток инвестиций, как на отток, так и на приток внешних инвестиций. Ну, через формирование общественного мнения. Тоже это интересное направление, которое можно будет изучать и рассматривать. Ну, следующий, да? Угу. Ну, что касается в рамках обзора вот «Один пояс, один путь», по результатам исследования, знаете, даже неправительственные организации оказываются недостаточно хорошо информированы об этом проекте. Я думаю, что одна из рекомендаций, возможно, что необходимо информировать об этом проекте, и так как за этим проектом стоят большие инвестиционные возможности для развития не только Кыргызстана, но и для неправительственных организаций. Здесь тоже вот интересно, может посмотреть, ну, в этом плане, да? Айнура, вы с какого слайда начнем? Угу. Начну, да? Закончили, да, Медет Бекарускович? Хорошо. Я тогда, уважаемые участники, продолжу, да. На самом деле вот про этот проект, как Медет Бекарускович рассказал, что очень мало информации, все опрошенные представители нам сказали, что в рамках проект «Один пояс, один путь» они практически не знают, да. И почему мы этот проект взяли, да, на сегодня приток прямых иностранных инвестиций в Кыргызстане в январе-марте 2021 года из Китая увеличилась практически, получается, больше 6,7 раз, да. В связи с этим инвестиции из Китая привлекают больше внимания общественности, да, и поэтому на сегодня я хотела бы сказать, что на сегодня очень выгодным является один проект «Один пояс, один путь», является улучшение возможности доступа к рынкам и поставщикам для местных производителей, работников. Да. И на сегодня получение этого выгоды многом зависит от того, как в этот процесс вовлечены гражданский сектор. И в связи с этим получается, что очень важно иметь про этот проект информацию, да. И на сегодня я просто кратко хотела бы остановиться на этом проекте. Проект «Один пояс, один путь» – это Китай в 2013 году выступил с инициативой «Один пояс, один путь», цель которой состоит в улучшении связей и усилении сотрудничества на трансконтинентальном уровне, да. Масштабы этой инициативы все еще являются предметом обсуждения. Она содержит два основных компонента, каждый из которых предполагает значительные инвестиции в инфраструктуры. Экономический пояс, шелковый путепояс и новый морской шелковый путь. Да. Сухопутный пояс связывает Китай, Центральной и Южной Азии, и далее с Европой. Да. Морской путь должен связывать Китай со странами Юго-Восточной Азии, странами залива, Восточной и Северной Африки, и далее с Европой. Были определены 6 сухопутных экономических коридоров. Да. Экономический коридор Китай, Монголия, Россия, новый Евразийский сухопутный мост, экономический коридор Китай, Центральная Азия и Западная Азия, экономический коридор Китай, полуостров Индокитай и экономический коридор Китай-Пакистан, коридор Бангладеш, Китай, Индия, Мьянма. То есть получается вот здесь я бы хотела еще карту показать, да, вот именно какие коридоры должны быть и примечания, да, страны, обозначенные синим цветом, расположены вдоль транспортных коридоров «Один пояс и один путь». То есть не все из этих стран имеют соглашение сегодня о сотрудничестве с Китаем. И поэтому, если вот этот проект охватывает весь, там очень много стран, и на сегодня очень много заинтересованных стран, которые проводят различные
научные исследования для того, чтобы узнать, какое влияние может оказать именно данный проект. Да? И когда мы опрашивали, я просто хотела результаты здесь показать, да, ответы представителей НКО, да, на вопрос о том, слышали ли они о международной инициативе «Один пояс, один путь». Знаю, слышал, отметили только 24%, слышали 44%, практически не знают 32%. Такая же ситуация и органов местного самоуправления была, и членов местного сообщества. Ну, теперь давайте рассмотрим, да, потенциальные роли некоммерческих организаций и местных сообществ именно по инвестициям, по привлечению инвестиций. Да. Роль НКО и местных сообществ, ну, первое, это в информировании и вовлечении. Вот гражданское общество в качестве налогоплательщика мы имеют право получать информацию о полученных кредитах и займах, и информировать о своих потребностях и информировать о своих потребностях в инвестициях. Да. На сегодня мы уже знаем, что группа Всемирного банка подготовила аналитический отчет о направлениях и о потребностях иностранных инвестиций в экономику Кыргызстана. Этот документ дает возможность определить потенциальные границы участия гражданского общества. И вот на этом, исходя из этого, на первый план выдвигаются инструменты прогнозирования вопросов отношения гражданского общества к инвестиционным проектам. И изучение вопроса подготовки и реализации прямых иностранных инвестиций требует глубокого изучения различных факторов. Да. Это снижает уровень негативного воздействия на политику внешних инвестиций. Стороны гражданского общества, например, в лице протестных групп. Да. Одним из главных факторов стабильности реализации инвестиционных проектов является это то, что будет показывать открытость, прозрачность перед подготовкой и реализацией иностранных инвестиционных проектов, а также вовлечение в информационное пространство гражданского общества. На второй план выдвигаются информационные ресурсы гражданского общества. На сегодня мы видим, что недостаточно исследовано воздействие гражданского общества на инвестиционную политику правительства Кыргызской Республики и инвесторов через социальные сети, чтобы там социальные сети могут оказать и негативный эффект, и позитивный, но чтобы усилить позитивный эффект, следует изучать практику интернет-пространства в отношении социальных сетей для внешних инвесторов в качестве инструмента изучения потенциальных возможностей и рисков вложения инвестиций. Да. Правительство должно активно предоставлять таким субъектам преференции, создающие благоприятную информационную среду в социальных сетях. На третий план выдвигаются механизмы работы с общественным мнением по вопросам привлечения прямых иностранных инвестиций. Вот на сегодня привлеченные внешние инвестиции на уровне правительства Кыргызской Республики, реализованные инвестиционные проекты в конкретном населенном пункте не всегда воспринимаются местным сообществом как продукт прямых иностранных инвестиций. И на сегодня очень важно формировать в общественном сознании положительного образа, да, по прямым иностранным инвестициям, их продуктов и результатов. И на сегодня это задача государства, и решение этой задачи можно было бы делегировать представителям гражданского общества. И гражданское общество может, кроме этого, предложить альтернативные модели, парадигмы решения проблемы формирования общественного мнения по вопросам внешних инвестиций. Наиболее эффективным средством может быть создание платформы для обсуждения взаимодействия правительства и НКО по вопросам иностранных инвестиций. Участие гражданского общества позволило бы расширить границы потребностей во внешних инвестициях, например, защиты прав и свобод граждан. Да. Гражданское общество может и должно, с одной стороны, помогать власти, прогнозировать последствия инвестиций, изучать отношения к ним со стороны населения, а с другой стороны, организации гражданского общества могли бы проводить разъяснительные работы для того, чтобы выявить выгоды, угрозы, да,
от реализованных инвестиций. При поддержке государства, гражданского общества может быть подключено к подготовке бизнес-проектов, особенно в социальной сфере. И это очень является важной помощью со стороны организации гражданского общества. Да. И инициативы, роль организации гражданского общества и местных сообществ в реализации принципа прозрачности. И на сегодня инициатива «Один пояс, один путь» должны основываться на 3 основных принципах. Это прозрачность, реформы внутри страны и многостороннее сотрудничество. Первый принцип – это прозрачность, в том числе обширное подробное информирование о проектах. И роль именно в этом контексте, да, некоммерческих организаций является поддержка усилий правительства по созданию системы прозрачного управления. Второй принцип – это реформы внутри страны, учитывая риски, связанные со строительством коридоров «Один пояс, один путь». Да, страны могут также инвестировать в дополнительную корректирующую политику, системы социальной и экологической безопасности, повышение квалификации, другую инфраструктуру, а также мобильную рабочую силу. И именно в этой связи некоммерческие организации могли быть специализирующие, кто специализируется в вопросах права человека, могли бы оказать правительствам, снимать воздействие ограничений, да, вот данных. Кроме этого, организации гражданского общества могли бы заняться предотвращением, разрешением конфликтов, вызванных с этой ситуацией, и заняться их медиацией, да, получается. По построению консенсуса можно было бы проделать тоже большую работу. Третий принцип у нас получается многостороннее сотрудничество, включая координацию проектов в рамках ОПОП. Необходима совместная работа в целях упрощения процедур в этом торговле, улучшения управления границами, унификация стандартов, создание инфраструктуры, согласование правовых стандартов и вопросов защиты инвесторов. Да. И в этой связи, да, в этом направлении организация гражданскому сектору, да, очень важно, чтобы был обмен информацией. Да. Обмен информацией может способствовать профилированию рисков с целью более эффективного распределения ресурсов. В этом отношении эффективным трансграничным мостом могут стать приграничные местные сообщества, которые способны наладить прозрачность, торговый и культурный обмен и создание благоприятной среды для развития экономики, включая привлечение инвестиций. Роль организации гражданского общества в улучшении восприятия внешних инвестиций со стороны Китая. Да. ИНКО и местные сообщества действительно подвергаются воздействию, мы это должны понимать, и поэтому они имеют право достоверно знать эффекты и риски, но и должны иметь возможность принимать участие в определении приоритетов и мер по предотвращению рисков. Да. Некоммерческие организации, местные сообщества могут способствовать формированию более благоприятного инвестиционного климата для совместно кыргызско-китайских проектов. В случае, если будут полным образом и информированы, а также вовлечены в планирование и в этих инвестиций. Роль органов местного самоуправления НКО в создании благоприятной инвестиционной среды. Да? То есть мы понимаем, что в рамках инвестиций могут быть получены выгоды. Да? Эти выгоды могут быть получены, если сами органы местного самоуправления, особенно в городах, где будет разрабатываться и предприниматься комплекс мер по созданию благоприятной среды, не только для работы инвестора, но и для формирования благоприятной среды. Да? В частности, это создание логистических центров, ресурсов, внедрение прозрачной и справедливой политики землепользования и права на собственность, улучшение инфраструктуры и коммунальных услуг, поддержка развития предпринимательского потенциала и другое. Да? И в каждом данном контексте органы местного самоуправления могут в качестве эффективных и устойчивых партнеров иметь организации гражданского общества.
Роль органов организации гражданского общества, органов местного самоуправления в управлении рисками. То мы должны понимать, что ПОП также влияет на местное население и окружающую среду. Правительство Кыргызской республики и органы местного самоуправления должны стратегически подойти к вопросу о том, как смягчить потенциальное негативное воздействие, одновременно предпринимая меры, направленные на то, чтобы сделать инфраструктуру более зеленой, более зеленой. Да. Кроме этого, могут быть риски в государственных закупках. В связи с этим необходимо, чтобы закупки были открытыми, прозрачными и конкурентными. Да. Некоммерческие организации Кыргызстана играют большую роль в управлении этими рисками, однако требуются дальнейшие усилия по наращиванию потенциала самых НКО в сфере общественного мониторинга за закупками. Роль организации гражданского общества продолжаем. Здесь есть еще коррупционные риски. Да. На сегодня НКО Кыргызской республики много внимания уделяем вопросам коррупции, да, однако мало смотрят на это явление в разрезе инвестиций. То есть, например, в Кыргызстане так и не состоялась попытка присоединиться к инициативе по обеспечению прозрачности в строительной отрасли. Да. И очень важен общественный мониторинг со стороны общества. Да. На сегодня проводится, мы говорим, что общественный мониторинг проводится и со стороны местного сообщества, и организациями гражданского общества, но они больше сосредоточены на оказании услуг, да, государственных и муниципальных. То есть необходимо уделить внимание и инвестициям. Социально-экологические риски, да, улучшение инвестиционного климата и повышение эффективности распределения благ от инвестиций, НКО следует стать более ориентированным на вопросы инвестиций и больше вовлекаться в обсуждение инвестиционных проектов с точки зрения, в том числе, управления социальными и экологическими рисками. То есть, ну, практически я как бы хочу обобщить сейчас данное наше исследование. В рамках исследования мы разработали рекомендации. Надеюсь на то, что после того, как вы послушаете наши рекомендации, у вас могут быть дополнения, может быть, нужно что-то изменить, может быть, хотите что-то добавить, да, к тому, что мы предлагаем. Рекомендации правительства Кыргызской республики и Китая разработать и реализовать с участием гражданского общества просветительскую кампанию, направленную на повышение осведомленности населения в целом. Мы прямо вначале говорили о том, что у нас все-таки очень такая непонимание, да, что такое инвестиции, что такая внешняя помощь, да, чтобы мы хотя бы понимали различия. Да. Вовлечение некоммерческих организаций, членов местного сообщества в обсуждении воздействия внешних инвестиций Китая для выявления рисков, да, и определения мер по предотвращению рисков, а также для формирования более благоприятного инвестиционного климата для совместных кыргызско-китайских проектов. Разработать и применять инструменты прогнозирования вопросов отношения гражданского общества к инвестиционным проектам и разработать и ответственно реализовать новый национальный план действий по реализации инициативы ОПОП. Усилить участие гражданского общества в разработке и реализации мер для предупреждения коррупции, да, в сфере инвестиций, рассмотреть возможность использования ресурсов гражданского общества, в том числе в социальных сетях, да, для распространения информации, содействовать местным сообществам НКО на налаживании прозрачного торгового и культурного обмена в приграничных местных сообществах. Кроме этого, мы хотели еще предложить рекомендации инвесторам, да, устанавливать партнерские взаимоотношения с НКО и местными сообществами. Это очень важно, да, для того, чтобы совместно планировать и реализовать мероприятия в сфере распределения выгод от инвестиций, привлекать НКО в качестве исполнителя социальных проектов, направленных на снижение негативного воздействия инвестиционных проектов, привлекать некоммерческие организации для реализации информации, компаний и мер, направленных на повышение прозрачности инвестиционных проектов, проводить работу с некоммерческими организациями по разъяснению справедливости распределения выгод от реализации инвестиционных проектов.
рекомендации для НКО мы предлагаем следующее. Взаимодействовать с органами власти на местном и на государственном уровне по повышению имиджа муниципалитета, содействовать повышению потенциала лидеров местного сообщества, включая членов инициативных групп, активных лидеров местного сообщества именно по вопросам привлечения инвестиций, содействовать органам власти в разработке инструментариев, прогнозирования, да, принимать участие в проведении общественного мониторинга именно самого процесса привлечения инвестиций, по работе с инвестициями, осуществлять мониторинг потребностей и отношения членов местного сообщества в отношении привлечения инвестиций, взаимодействовать с гражданским обществом, включая с некоммерческими организациями в вопросах привлечения инвестиций, разрабатывать и принимать комплекс мер по созданию благоприятной среды, да, проводить профилактические меры по предупреждению конфликтных ситуаций, да, связанных с работой инвесторов именно у нас в стране. И потом, последнее, мы хотели бы рекомендации передать донорам, партнерам по развитию. На сегодня очень важна поддержка потенциально некоммерческой организации по вопросам общественного мониторинга, инвестиций в закупках, противодействию коррупции и содействию улучшению инвестиционного климата, включению усиления потенциала НКО в сфере корпоративной социальной ответственности, да, поддержку органов местного самоуправления в вопросах повышения инвестиционной привлекательности территорий, включая города-хабы, отдаленные местности, подверженные рискам, да, поддержка НКО в проведении исследований информационных кампаний в сфере инвестиций по результатам исследований и общественного мониторинга, поддержка операционной деятельности по внедрению международных инициатив прозрачности, таких как открытое правительство, инициатива по обеспечению прозрачности в строительной отрасли и другое. Уважаемые участники, практически я закончила свою презентацию. Для вас мы рассказали с коллегами Дмитрием Русковичем, какое было у нас исследование. Если есть вопросы, мы с удовольствием ответим на ваши вопросы, уважаемые коллеги, партнеры. Мы вас слушаем. У кого есть какие вопросы, надеюсь, вживую, конечно, было бы очень интересно. Надеюсь, что вы получили полезную информацию. Результаты исследования, мы надеемся на том, что после круглого стола мы обобщим данные, и результаты исследования будут высланы абсолютно всем заинтересованным сторонам, включая организациям гражданского общества. Уважаемые участники, если есть вопросы, мы с удовольствием ответим с Миритбеком Русковичем. Айнур, можно вопрос? Да. Можете представиться, какая организация, чтобы да, у нас идет протокол, чтобы мы знали. Исполнительный директор общественного объединения «Социум», коалиция за бюджетную адвокацию. Ну, вы, наверное, знаете, да? Да, знаю. Я хотела спросить, как давно вы уже начали этот проект, да? И уже исследования, и все. Вот вы же говорили о том, что вот не знали, а то 2013 года вообще это проект, да, китайский, мало кто знал. И вот то, что там вы процентовку говорили, мне кажется, даже меньше, наверное, мы впервые услышали об этом, так сказать, проекте, об исследовании. Хотелось бы, так сказать, попросить, чтобы получше были коммуникации, да, и вот информация. Вот действительно нужна какая-то коммуникационная площадка, на которой с периодичностью, постоянно, свежая, да, информация была. Мы со своей стороны, как только услышали, тут же стали распространять. Да? Вот у вас намечается такая встреча, мы всем своим членам распространили эту информацию, и у нас здесь члены коалиции присутствуют. Поэтому такая просьба, если что-то новое, мы, в принципе, тоже идем в этом направлении. Мы участвуем в одном проекте, который изучает внешнюю помощь. В целом изучается внешняя помощь в стране. Сейчас идет раскладка, скоро будет этот отчет. И мы тоже думали о привлечении наших неправительственных организаций, но только в своих таких узких сферах. Мы работаем в здравоохранении, мы работаем частично в социальной сфере. Думали слово «з» еще для того, чтобы узнать, а как, потому что мы все время работаем по определенным грантам, по определенным проектам, где, в принципе, например, глобальный фонд USAID все открыто, а остальные, какие бывают проекты, мы частично практически ничего не знаем. Поэтому было бы хорошо, чтобы совместить некоторые наши направления работы, может быть, чтобы мы где-то даже и помогали взаимно друг другу, что-то мы нашли, да, что-то другие где-то нашли, и в дальнейшем, я думаю, вот это очень важная тема, которую вы затронули и проводите исследования, мы с удовольствием готовы также подключаться, расширять, в зависимости от тех направлений работы, в которых мы работаем, в которых вы работаете. Но я думаю, при встрече мы можем более подробно об этом рассказать.
Хорошо, спасибо большое. На самом деле, мне кажется, очень хорошее предложение, да, и мы согласимся. Действительно, по поводу того, когда мы начали проект, данный, ну, такой краткосрочный проект мы проводили в рамках инициативы Innovation for Change, то есть был конкурс, где объявляли конкурс на проведение данного исследования, и наша организация, то есть группа экспертов, мы там участвовали и заявили о себе. То есть практически данное исследование мы сделали очень такой краткий срок, это в течение 2 месяцев, мне кажется, и поэтому мы на сегодня говорим, что это практически первая попытка, да. Вы правильно заметили, что информации как таковой, да, по инвестициям у нас практически не оказалось, да, и на сегодня вот первая попытка. Надеемся на то, что вот эта попытка, она будет продолжаться именно с помощью организации гражданского общества, и будем данную тему действительно расширять. И мы в рамках вот данного исследования действительно очень хорошо понимаем, то, что вы понимали, то есть там мы очень плохо понимаем, оказывается, мы тоже там столкнулись с инвестициями, что такое инвестиции, что такая грантовая помощь, вообще внешняя помощь, да, и очень часто в своих отчетах органы местного самоуправления и другие, вот именно всю эту помощь они как бы называют инвестициями. Дмитрий Прокорович, может, вы дополните? Да, я хотел бы дополнить по поводу площадок. Есть, оказывается, разные уровни площадок. Первое, хотелось бы обратить внимание, что по результатам исследования, что есть площадки, которые можно создавать на местном уровне, то есть изучать потребности, инвестиционные потребности на местном уровне. Второй уровень – это уже национальный уровень, на котором вот неправительственные организации могли бы принять участие в качестве экспертов. И я думаю, что инициатором этого создания этой площадки мог бы выступить Министерство инвестиций, кстати, которое вот в мае, значит, Министерство инвестиций, она стала структурой Кабинета министров. Я думаю, что самим неправительственным организациям надо будет как-то создать собственную площадку для этого и потом выйти, наверное, на Министерство инвестиций и потом начинать эту работу. Работы действительно очень много, но результаты показали, что неправительственные организации могли бы сыграть очень положительную роль в поддержку правительства, потому что протестные группы, которые создаются на местах, вот эти неправительственные организации могли бы сыграть положительную роль в нейтрализации, может быть, в информировании правильном, инвестиционной политики правительства. Это очень хорошее направление, в котором можно было бы приложить большие усилия для того, чтобы помочь правительству продвигать свою инвестиционную политику, вот именно прямых. И в этом отношении неправительственные организации имеют очень большой потенциал. Но для укрепления этого потенциала эксперты считают, что необходимо проводить обучение именно повышение потенциала неправительственных организаций, чтобы они активно приняли в этом процессе участие. Спасибо за внимание. Аида, да, вы поднимаете руку, мы вас слушаем. Рада вас видеть. Взаимно. Добрый день, уважаемые коллеги. Я очень рада, что вы, в общем-то, начали такую, ну, как всегда, вы начинаете очень интересные, важные, глубоко идущие проблемы. Да, на самом деле, ту сферу, которую вы только начали изучать, она, ну, пытались разные другие организации немножко над этим работать, но все-таки нет никакого системного подхода, и это действительно первый такой, вы пионеры в этом отношении, когда делаете исследования, это очень хорошо. Поддерживая Батму Абибовну и Медеты, я хочу сказать, что вот это исследование, оно делалось в рамках большой инициативы, это международная инициатива, называется Innovation for Change, то есть это инновации для перемен. И вообще нужно сказать, это глобальная инициатива, которая охватывает полностью весь мир, но есть такой некий хаб, который больше ориентирован на интересы Центральной Азии, то есть это Казахстан, Кыргызстан, Туркмения, Таджикистан. И вот буквально мы с Айнурой в прошлом месяце участвовали вот на таком очень
большом интересном форуме, где обсуждались эти вопросы в том числе. И я хочу сказать, что для кыргызстанского сегмента очень хорошо, для вообще центральноазиатского сегмента, мы думаю, что можем присоединиться вот к этой инициативе, тем более, что одним из приоритетов является это создание неких таких аналитических центров, где группировались бы разного рода исследования, аналитика, и при этом она не исходит именно там от очень таких важных социологических компаний, исследовательских научных центров, а наоборот, она ориентируется на практике, да, то есть то, что делаем мы как некоммерческий сектор, как гражданские активисты, мы видим эту проблему внутри, и мы можем ее исследовать. И вот как раз-таки в рамках этих think-танков, этого такого Innovation for Change для Центральной Азии, будет в УИРСА открываться хаб по разного рода вот этим исследованиям. И мы, в общем-то, вся эта информация Innovation for Change на Facebook-страничке есть, если кто-то заинтересуется, там это достаточно такой открытая платформа, где вы, каждый из вас, можете сделать определенные вклады. Вот, это в порядке информации. А в порядке вопроса, уважаемые коллеги из DPI, очень вас уважаю и хочу спросить, а что дальше? Вы как-то это, будете что-то делать с этим дальше? Или вот, вы нас призываете всех в этом направлении двигаться и все? Можно я отвечу, Айнура? Да, Надя как раз-таки подумала, что вы... Ага. Да, Аида, в точку вопросы и комментарии, как всегда. Спасибо. Значит, это очень сложный вопрос, что делать дальше. Я немножко поясню, потому что я боюсь, что у нас уровень восприятия очень разный. Я попытаюсь еще раз кое-какие вещи из презентации Айнуры и Медета Роскоуча повторить коротко. Значит, смотрите. Мы не говорим о прямых иностранных инвестициях сейчас. То есть что такое прямые иностранные инвестиции? Это вот пришел инвестор, построил завод консервный. Вот иностранный инвестор – это прямая иностранная инвестиция, PE. Либо пришла иностранная компания, разрабатывает рудник. Это прямая иностранная инвестиция. Мы в большей степени говорим о внешних инвестициях в рамках проекта «Один пояс, один путь». Это вот правительство Китая с правительством Кыргызстана договорились о том, что они строят железную дорогу. Вот понимаете, да, разницу? И мы говорим вот об этом втором типе больших внешних инвестиций, которые и в основном там на 90% в рамках вот этой инициативы «Один ОКОП», там как раз речь идет о таких межгосударственных, с помощью банков развития, вот такого рода инвестициях, но это все равно коммерческие проекты, потому что они осуществляются на заемные деньги, как правило, на кредиты, на займы, и имеют конечной целью получения экономической выгоды. И здесь роль, но вместе с тем, поскольку это проекты большие, затрагивают большое количество людей, большие территории, транснациональные территории, они влекут и должны повлечь, они еще не начались по факту, речь как бы это все о планах, но они повлекут за собой большие изменения. Они повлекут за собой большие изменения на тех территориях, где эти проекты будут реализованы. Они очень сильно повлияют на структуру рабочей силы, трудовых ресурсов. Появится потребность в новых кадрах, возникнет миграция, да, то есть повысится мобильность рабочей силы. Мобильность рабочей силы и строительные и прочие нагрузки породят огромное количество рисков. Рисков, которые начинаются от экологии, да, то есть, грубо говоря, железную дорогу построили и убили там километры в диаметре, километр вокруг все, да, заканчивая усилением распространения СПИДа. Потому что вот в том же исследовании Всемирного банка сказано, что все вот эти риски, они идут вместе с реализацией этого проекта. Но, конечно, при этом эти проекты несут большую выгоду странам, экономическую выгоду.
они существенно влияют на инфраструктурный потенциал, там, на объем торговли, опять же, на занятость, на уровень бедности. То есть человеку и государству хорошо, но при этом все должны понимать вот эти вот растущие риски. И еще очень важно для гражданского общества смотреть за тем, что поскольку эти проекты часто финансируются за государственные деньги, соответственно, выгоды, получаемые от этих проектов, должны распределяться справедливо. И вот здесь опять возрастает роль гражданского общества. Да? То есть по факту, если уж совсем упростить и утрировать, для нас важны два направления. Первое направление – это как бы оценка воздействия, да? Три направления. Оценка воздействия и понимание этого воздействия. То есть баланс между выгодами и рисками. Баланс между экономической пользой и теми рисками, которые могут возникать. Вот этот баланс, понятно, что гражданское общество должно осознавать и в соответствии с этим балансом работать с местными сообществами. То есть либо их готовя к рискам, либо помогая им воспользоваться выгодой. Вот здесь вот наша ниша. Второе – это помощь правительству, да, и как Медет Рыскулович сказал, помощь правительству, но и контроль, мониторинг за реформами правительства, потому что от правительства потребуется много усилий, вот как было перечислено в презентации, это и нормативно-разрешительная там среда, это и закупки, это и противодействие коррупции, все, потому что вы понимаете, там, где большой капитал и крупные такие инвестиционные проекты, все вот эти тоже системы приобретают очень большое значение. Здесь для нас вообще полностью открытое поле. Вот упоминалась инициатива открытости строительной отрасли. Это что-то похожее на ИПДО, инициативу прозрачности добывающих отраслей, но со своей спецификой. То есть в отношении строительства, потому что строительство – это тоже высокорисковая и потенциально социально несправедливая отрасль, которая требует пристального общественного внимания. И на самом деле тоже уже косвенно начинаем ощущать на себе и лобби строительной отрасли, и воздействие строительной отрасли на то же самое озеленение городское. Да? То есть для общества эти отрасли влияют очень сильно на разные факторы. Соответственно, регулирование этих отраслей, оно не может носить только экономический характер. Там подключается множество других аспектов, и здесь как бы гражданское общество должно работать. Вот сейчас у нас Арча на уровне Бишкека воюет там с застройщиками, но этого мало. То есть мы пока только экология, я говорю, что вот начнется, условно говоря, если мы будем строить порт крупный, у нас моря нет, но вот представим, что мы строим крупный порт, и приехали сюда там десятки тысяч иностранных рабочих. Гарантирована вспышка СПИДа. Доказано уже. А вот аналитики Всемирного банка доказывают. Да? То есть куча всяких социальных таких вещей возникает. И здесь вот нужны механизмы. Это к вопросу Аиды. Вот есть инициатива прозрачности строительной отрасли. Есть у нас не до конца реализованный потенциал по открытому производству. Там пока, насколько мне известно, никаких коммитментов, никаких инициатив, связанных с инвестициями, особо не было. И была инициатива по внешней помощи, прозрачности внешней помощи, но это другое. Это оценка как бы эффективности той помощи, которую мы получили. А мы должны понимать все-таки разницу между инвестициями и помощью. И вот это вот второе направление, то есть помощь и поддержка правительству в реализации реформ, которые будут формировать среду для выполнения этих инвестиционных проектов. Ну и третье, это уже прямая работа с местными сообществами, с инвесторами, там, со всеми участниками процесса в отношении управления риском. То есть, когда мы их уже тщательно будем понимать и взвешивать, и мы должны будем работать с нашими бенефициарами, с нашими целевыми группами,
с теми, чьи интересы мы представляем и защищаем, вот в этом направлении, чтобы они могли воспользоваться преимуществами и чтобы уберечь их от возможных негативных последствий. Еще вот во втором направлении я забыла сказать, что кроме открытости, инициативы открытости строительной отрасли, кроме открытого правительства OGP, есть еще третий инструмент, который у нас пока выпадает полностью из внимания, это нефинансовая отчетность об устойчивом развитии. Мы тоже этого не делаем, не требуем ни от бизнеса, ни от правительства, чтобы оно вводило такие нормы. А мы должны об этом помнить. Это как раз вот отчетность, которая показывает воздействие компаний на экономический рост, на социальное развитие и на экологию. И есть стандарты, системы отчетности в Казахстане, насколько я знаю, это требования на законодательном уровне, там все компании выше определенного уровня, там я уже не знаю, по каким критериям они определяют, но, условно говоря, все крупные компании обязаны, помимо финансовой отчетности, то есть налоговой отчетности, предоставлять государству и обществу вот эти отчеты, не финансовые отчеты, а воздействие на устойчивое развитие. Вот это вот у нас пока, насколько я знаю, примеры Кумтор у нас готовит. Сейчас не знаю, готовил последние годы или нет, но были годы, когда Кумтор готовил такой отчет. И пара банков, по-моему, у нас готовили такие отчеты. Все. А все остальные нет. Вот нашим застройщикам, как мне кажется, по крайней мере в Бишкеке, уже пора выдвигать такие требования, чтобы они готовили такие отчеты и показывали обществу. Кроме того, что они заплатили налоги и заработали деньги, еще какое воздействие они оказали и на окружающую среду, и на общество этого города, где они эту застройку ведут. То есть вот как минимум 3 есть практических механизмов. Но все это пока вот так вот очень расплывчато, нам не хватает знаний, нам не хватает понимания, нам не хватает навыков. И нам, и правительству, и всем. И, в общем, я даже, Аида, знаете, сейчас затрудняюсь сказать, что конкретно дальше делать. Ну, напрашивается вопрос, вернее, мысль о том, что нужно какие-то обучения проводить. Но просто проводить обучение с тем, чтобы повысить потенциал, но мы все взрослые люди, да, все вот, кто участвуют в НКО, они прекрасно знают, время – деньги, да, время наше, мы должны постоянно искать ресурсы, мы должны постоянно работать со своими там бенефициарами, донорами и так далее, управлять проектами. И просто обучение ради обучения, я не знаю, насколько будет привлекательно и результативно по итогу. То есть, видимо, нужна какая-то группа инициаторов, которая будет параллельно двигаться, то есть пытаться говорить с правительством о внедрении вот этих механизмов в отношении будущих этих инвестиционных проектов, и тут же параллельно выявлять целевым образом заинтересованные НКО в этих сферах и повышать их потенциал, вовлекать их в эту работу. Ну, условно говоря, вот как я уже приводила, например, есть заинтересованные люди среди НКО в секторе здравоохранения, среди экологов, среди социальных, конечно, НКО обязательно будут заинтересованные организации, потому что возникнут депрессивные регионы. Это вот та самая концепция точек роста, да, которая уже к нам приходит извне. То есть там, где будут эти инвестиционные проекты физически размещаться, будут точки роста. И автоматически они будут высасывать ресурсы, рабочую силу и прочее с других территорий. И там будут возникать новые угрозы и риски для остающегося населения. То есть и будут вот эти все города, которые, муниципалитеты, где будут, а там есть, вот в этом исследовании Всемирного банка, там показано, там, по-моему, Ош, Бишкек и Нарын получают самые крупные преимущества от реализации этих инициатив. И если это все пойдет быстро, то они будут разрастаться, они столкнутся тоже с крупными социальными проблемами. Резко возрастет нагрузка
на инфраструктуру, на образование, на здравоохранение, на элементарную физическую инфраструктуру. И там появится куча всяких социальных проблем. То есть вот это, видите, такой комплексный, сложный блок. И да, я согласна с Аидой, надо что-то дальше делать и готовиться к этому, быть готовым. Но вот начать, наверное, надо какой-то группой инициаторов с правительством, с этим Министерством инвестиций, и хотя бы спросить у них: ребята, что вы вообще планируете, как вы нас видите, и давайте мы вам будем помогать. Ну и среди наших рекомендаций были, конечно, как-то какое-то общение с посольством Китая, но пока вот Не получилось. Хорошо, спасибо большое. Я думаю, что вот, ну, то, что вы говорите, да, на самом деле это пока инициатива, и если кто заинтересован, я к тому, что, может быть, можно было бы собирать таких инициативных людей, создать какую-то платформу уже на уровне нашей страны, ну, как-то двигаться, и потом там, главное ввязаться в бой, а там уже увидим, что нужно, над чем работать, что наращивать. Ну, видимо, вот инициатива наказуема, мы ждем. Да. Айнура, можно? Да, можно. Дело в том, что у меня не работает функция поднять руку, я и так пыталась, не Да, получается. но я у вас Извините. увидела. Да, вот Давайте. я подняла это. Я хотела задать вопрос Надежде. Можно? Надежда, вы слышите меня? Надежда? Надежда Николаевна, вы слышите? Слышу. Да, я хотела узнать и уяснить для себя. Спасибо, во-первых, за такое полное разъяснение того, что должно сделать неправительственный сектор. Но вот, чтобы понять, вы два примера привели. Один пример, там какой-то завод построила крупная фирма, второе то, что мы железную дорогу. Значит, тогда разница в чем эти два? Завод построить, он тоже не сразу строился. Вначале его тоже хотели, наверное, строить, и там тоже мы могли бы подключиться и посмотреть, может, на этой территории нельзя, может, он тоже какой-то несет риск. И железная дорога. Железная дорога, то есть сейчас это в начале. То есть разница во времени, когда мы начинаем включаться между этими двумя инвестиционными проектами, это вот для разъяснения. И второй вопрос, что потом мне больше не задавать, это по поводу того, что данная работа, она будет идти исключительно в отношении этого китайского проекта, да? Один, как называется он там? Один пояс, один путь. Один пояс, один путь. То есть он не будет касаться других инвесторов. Так я поняла. По первому вопросу, значит, разница там в масштабах воздействия и как бы в доступе к телу инвестора, да, или к простоте или сложности влияния уже на самого инвестора. Вот если мы говорим о масштабах воздействия, то инфраструктурные изменения, которые там предполагают один пояс, один путь, как я уже сказала, они коснутся огромных территорий. Если мы говорим об одном заводе, в одном конкретном месте, то масштабы воздействия, влияния, они очень сильно отличаются. Если это там консервный завод там, по производству томатного сока, он касается там ограниченной очень территории. Здесь же речь будет еще раз, как я уже сказала, идти о воздействии на всю страну. И плюс коснется большого количества людей, большого количества муниципалитетов в связи с ростом мобильности рабочей силы. Это вот то, что касается разницы между ними. А второй вопрос, и вторая разница, ну, понятно, что когда мы говорим об одном конкретном прямом иностранном инвесторе, влиять на него легко. В нашей стране особенно. Вывел он пару протестных групп, заблокировал, камнями закидал, и как бы инвестор убежал вместе с чемоданом денег. А здесь уже один пояс, один путь. Как я уже говорила, речь будет идти о межгосударственных соглашениях. И там влиять уже, то есть там уже это не будет не так просто, что ты, значит, пошел, свое недовольство выразил и проект остановили. То есть там уже гораздо более серьезные силы государства будут вовлечены, и это все будет процесс намного более сложный, иерархически выстроенный, со всякими кучей обязательств и прочее. То есть, ну, это вообще будет непросто. Поэтому готовиться к этому надо заранее. И второй вопрос был какой? Я прошу прощения, давно можете повторить?
отношении только одного инвестора работаем в данном проекте Китая, больше других, то есть, направлений не будет под другим инвестором? Нет, ну речь идет, конечно, нет смысла работать по одной инициативе, нужно в целом вовлекать гражданское общество в инвестиционный процесс вот, в связи со всеми уже вышеперечисленными обстоятельствами. И вы правы в том, что принципы-то одинаковые, что это один конкретный прямой инвестиционный проект, что это межгосударственный инвестиционный проект. В любом случае он несет кому-то выгоды, а кому-то риски. И в любом случае нужно нам, как организациям гражданского общества, уметь в этом разобраться и иметь инструменты работы и в отношении справедливости распределения выгод, и в отношении управления риском. Поэтому нет, конечно, нужно иметь потенциал, систему и знания для работы с любым инвестиционным проектом, неважно его происхождения. И еще вот сама инициатива ОКОП – это не один какой-то вот китайский проект, да? То есть это просто она была озвучена со стороны председателя, да, Китайской Народной Республики, и они как бы политические рамки, идеологию этой инициативы сформулированы, но вовлечены туда многие страны. Вот как Айнура же карту показывала, там от Мьянмы до Российской Федерации. И каждая страна в силу своих приоритетов, в силу своих возможностей, в силу своего видения будущего вовлекается в этот проект, ну, в эту инициативу. А проектов там внутри огромное количество. Да. Коллеги, можно прокомментировать? Да. Можете представиться? Да, Абдразакова Гульмира, член коалиции за бюджетную адвокацию. Очень интересно, и вот мне нравится, как Надежда высказывается. Но я хотела сказать с точки зрения обычного обывателя. Смотрите, информации очень мало, и мы или соглашаемся молчаливо, или же протестуем, не понимая, что происходит, и какие риски ожидаются от каждой инвестиции. Я бы хотела больше, вот Надежда говорит тоже, чтобы знания были экспертные. Но не все готовы получить экспертные знания в той или иной области, потому что там очень сложно, там своя терминология, свои базовые знания должны быть. Вот. А у нас у каждого, опять-таки опираясь на то, что соцсети есть, у каждого есть свой электорат, и каждый влияет на свое сообщество. Вот. Я бы хотела больше знаний, такой информации получить по части соглашений и что несет в этом соглашении. Вот. Вот. И для чего я это хотела бы? Чтобы опять-таки людей информировать, дать ясность какую-то. Опять-таки говоря о том, что все риски касательно инвестиций, особенно со стороны Китая и по горькому опыту Таджикистана, мы должны все усилия приложить, чтобы этого не было. Но для этого нужно хотя бы базовую информацию, такую, но главное, чтобы простые люди тоже понимали, что происходит и что ожидается от этих инвестиций. Мы, в свою очередь, информировали население, сами больше понимали бы и, конечно, какие-то действия предпринимали. Спасибо. Ага. Очень хорошее предложение, прям соглашусь. Спасибо большое. Да, спасибо большое, это очень хорошее предложение, но меня прямо натолкнули на формулировку ответа на вопрос Аиды, а что дальше делать. Вот я думаю, что задача наша тогда делится как бы на два этапа. Нужно обговорить сейчас с Министерством инвестиций, с Министерством экономики вопрос механизмов вовлечения гражданского общества в обсуждение этих проектов и управления ими. И заложить эти механизмы таким образом, чтобы вот каждая заинтересованная могла вовремя получать ту информацию, которая ей непосредственно сейчас нужна для своих бенефициаров. То есть, соответственно, в этих механизмах должны быть заложены какие-то оценки риска. Первое, исследовательский компонент для оценки воздействия.
и распределение рисков, и распределение благ. А второе, сразу механизм коммуникации. То есть стало известно, что этот проект, там, ну, условно говоря, повлияет там, на площадь ледников. Да? Чух, сразу буквально там автоматически срабатывает механизм коммуникации. Экологи, там, биологи там, за традиционные знания, они как бы узнают, вовлекаются и реагируют. То есть вот такого рода механизм нужно как-то обсуждать сейчас с государством, начинать. Но еще, я думаю, Айнура, вот у меня такое предложение, нужно связаться с авторами этого отчета Всемирного банка, который мы изучали, сделать какую-то выжимку из нашего исследования с рекомендациями и попросить у них комментарии, потому что, возможно, они уже знают, как в каких-то странах вот эти механизмы реализованы. И могут уже предложить работающую модель, с которой бы мы тоже пошли к государству, к правительству. Но мы все знаем, что у нас правительству лучше идти с конкретным каким-то предложением и его продвигать, чем обсуждать что-то в общем. Спасибо. Здравствуйте, можно я тоже скажу? Да, да, Бегимджан, слушаем вас. Один пояс, один путь здесь проект. Не слышно, Бегимджан, можно погромче? Один путь, это проект, я так думаю, здесь у нас в Атбашевском регионе должны были открыть логистический центр. Да. Мне кажется, этот проект тоже входит туда. И вот, в прошлом году хотели построить вот этот логистический центр, да? И у нас народ вышел в коллектив, и строительство было как бы прекращено. Теперь в этом году обратно разъяснительные работы. В прошлый раз президент и говорил, что будет строить. Бегимджан, вас не слышно, вы очень интересную информацию говорите и важную, но вас не слышно совсем. Совсем не слышно. Да, можете громче, да. Перестали слышать, вот вы только сказали, что да, в прошлом году было остановлено строительство логистического центра в Атбаши, да, это была часть как раз инициативы УФО, да. Да. Вот, теперь я хотела бы предложить, чтобы вы побольше работали с населением, побольше информировали население, потому что население не знает, что такое инвестиции, какие там подводные камни и тому подобное, да? Они не понимают, что дальше будет, насколько увеличится население, что произойдет с экологией и тому подобное, да? Много вопросов здесь было, многие просто гадали, и поэтому хотелось бы побольше, чтобы население информировали, чтобы они против не выступали, а наоборот помогали реализовать эти проекты. Поэтому в исследовании можно будет включить вот эти, как бы, вот эти вопросы, да, работу с населением по большей части, чтобы побольше экспертов, наверное, приезжали сюда, именно в Атбаши, и разъясняли. А также много инфографики, чтобы по телевидению выпускали и тому подобное. Потому что здесь население прям, не знаю, очень многие просто гадали, просто что-то говорили, просто мы тут постарались, депутаты, немного объяснить, что такое инвестиции и тому подобное, по WhatsApp-группам рассылали. Ну, некоторые немного понимали, некоторые вообще не понимали, но все же, чтобы было бы, наверное, хорошо, чтобы эксперты помогли и побольше работали с населением. Вот спасибо, Бегимджан, очень важно, что вы приняли участие и озвучили. Вот это вот как раз очень яркий пример, действительно, логистический центр, это было бы, это в рамках этой инициативы была попытка сделать. И вот, пожалуйста, вам наглядный пример того, как это не сработало, да, из-за низкого уровня знаний, и в том числе из-за пассивности организации гражданского общества. Потому что они не включились,
и не пытались сначала, то есть я не говорю, что однозначно должны были все пропагандировать, да, этот проект и защищать его, но для начала хотя бы разобрались бы, да, появились бы эксперты, появились бы квалифицированные мнения, которые бы звучали бы и в соцсетях, и на телевидении, и везде, и люди бы более осознанно формировали бы свое отношение к этому проекту. А сейчас, получается, людьми легко манипулировать, да, запустил какую-нибудь страшилку, что вот сейчас сюда приедут 500 китайцев и займут все наши земли. И выселят наших коров с наших пастбищ, да, наших парадов с наших пастбищ. И все. И народ поверил легко. А на самом деле, а что мы недополучили от того, что отказались от этого проекта? Какие там реальные были риски и угрозы? Никто не знает. Вот очень яркий пример, действительно. И мне кажется, что раз уже мы имеем факты провалов, надо срочно включаться и начинать работать в этом направлении. Да, было бы замечательно. Спасибо большое. Спасибо за вопрос и предложение, Бегимджан. Очень приятно. Слушаем еще. Кто? Да. Можно, да? Да. В отношении очень интересно было послушать, присоединиться к данному Zoom, в формате Zoom круглому столу. Хотелось бы в отношении ТЛЦ. Вот я соглашусь, что это очень яркий пример того, насколько не сработала роль профильного агентства по продвижению и защите инвестиций, которое должно было на местах отработать по осведомленности населения значение ТЛЦ для Кыргызской республики, вообще, что это такое, что оно даст и какие риски могут быть, но над этими рисками должно было поработать государство. И также объяснить населению, что все это находится под контролем. Профильное агентство в этом отношении, я не скажу, что сработало идеально, потому что у них эта функция по работе на местах чуть-чуть не отрегулирована. Не только в их вот основных документах, там, положений, в обеспечении функционала этого, они очень не усилены. Вот защита, привлечение и продвижение инвестиций на министерстве, вот сейчас они уже министерство, это вот большая роль именно в этом. То есть, там они должны были сработать как государственный орган. В отношении того, как это могло сработать, если бы это все пошло через МИСы, да, международные инвестиционные соглашения. На данный момент у нас около 38 уже подписанных МИСов между Кыргызской республикой и другими странами. Но, как мы видим, некоторые обязательства, даже будучи подписанными и оформленными в формате международных инвестиционных соглашений, они не срабатывают со стороны Кыргызской республики. То есть наши обязательства частично не выполняются, вследствие чего мы имеем множество, порядка 17 кейсов сейчас в международном арбитраже в отношении Кыргызской республики. То есть на Кыргызскую республику есть 17 исков в отношении того, что мы не выполнили какие-то свои обязательства в рамках инвестиционных соглашений. Как правило, это недра, это по земле, и большой пункт там по проблемы с местным населением. И вот, то есть мы видим, что даже вот эти международные инвестиционные соглашения они не являются гарантом на нашей земле, они не срабатывают так, как говорит нам международная практика, да, как мы ожидаем. И в этом отношении тоже надо работать, и надо вести какую-то работу совместную. Если в это вовлекается гражданское общество тоже должно понимать свою роль вот в этих процессах, потому что там очень большая ответственность. У меня все, спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое. Ну, я предлагаю вот со Светланой отдельно еще связаться и проконсультироваться. Но как раз, мне кажется, экспертизы такой не хватает немножко. Угу. Так, Мария, да? Мария, я вас слушаю. Нет, это Слышно меня, да? Добрый день. Да.
Ага, спасибо большое. Приветствую всех коллег. Я очень коротко постараюсь. Мария Ильчаню, общественное объединение Улукман-Дарыгер, город Каракулыс, Кульская область. Наша организация является ассоциированным членом коалиции за бюджетную адвокацию. У меня вопрос первый. Когда была презентация, были озвучены цифры, да, о том, кто знает, не знает об ОПОП. Можно ли спросить, как были выбраны респонденты и где? Потому что я, как представитель гражданского общества, честно говоря, правду сказать, первый раз слышу об этом проекте ОПОП. И вот вопрос, как были выбраны респонденты? География, возраст, там, социальный какой-то слой, да? И сразу второй вопрос. Присоединюсь к Аиде Аимс, Общественный фонд гражданского участия, что дальше? Но частично госпожа Надежда Добрецова ответила, да? Я, например, как представитель гражданского общества поддерживаю обучение, но, как сказать, не такое, что обучили, потенциал подняли, и все такое, и все на этом, да. Будет ли какой-то отбор тех, кто именно хочет этим заниматься, может, там, если я понятно изъяснилась, прошу прощения, вот два вопроса. Спасибо. Айнура, я думаю, Айнура на первый вопрос ответит. Я быстро постараюсь сразу на второй ответить. Я просто извиняюсь. По первому вопросу можно? Да, Пенсбек Орскович. Что касается по первому вопросу, у нас мы поднимали базу данных наших НПО, поэтому мы сделали так. Рассылку сделали из нашей базы данных неправительственным организациям. К сожалению, наш опыт немножко показал, что не очень достаточно активны неправительственные организации. Что касается группы экспертов, мы не знали, кто именно является экспертом по прямым внешним инвестициям. Поэтому мы использовали метод снежного кома. То есть мы находили специалиста, который занимается внешними инвестициями, допустим, занимается, и через него выходили на другого. Тот указывал другой адрес. И вот так мы набирали этих группы экспертов. Что касается местного сообщества, то же самое. Мы брали из нашей пока базы данных. Хорошо, дополнить, да? Мы использовали метод снежного кома, чтобы наращивать. Хорошо. Вы знаете, Медбек Орскович правильно сказал, да, то есть рассылали, то есть по базам данных, которые есть и у нас, и у других организаций гражданского общества, делали рассылку, потом звонили, уточняли, и мы одну вещь действительно поняли, прям по нескольку раз наши коллеги звонили для того, чтобы зашли, чтобы заполнили опросник, да, получается. Было очень тяжело представителям организации гражданского общества дозвониться, поговорить, чтобы они запомнили на самом деле. А так попытались охватить всех членов организации гражданского общества, которые были на территории Кыргызстана, да, получается. То есть какая база данных была у нас, у других организаций, мы использовали. Спасибо. Да, Надь? Вот то, что касается следующих шагов и предложения по обучению, да. То есть мы сейчас, видимо, попытаемся с коллегами, которые здесь уже проявили интерес и рассказали многие интересные вещи, в частности, прямо очень хочется отдельно со Светланой по этому вопросу поработать, попытаемся проговорить с министерством. То есть я так понимаю, что если эти соглашения проваливаются по вине Кыргызстана, правительство не должно отказываться от помощи гражданского общества в этой ситуации и, скорее всего, будет готово к сотрудничеству для того, чтобы привлечь гражданское общество к оздоровлению инвестиционного климата, так скажем. И, видимо, в ходе этого общения возникнут какие-то конкретные идеи по механизмам участия гражданского общества. И когда они более-менее сформулируются, тогда мы обязательно организуем семинар, куда мы пригласим желающих. И это будет, скорее всего, семинар из двух частей. Одна будет непосредственно обучающая часть, где мы разберем, что такое инвестиции, каким последствиям они приводят, какие выгоды возникают, как эти выгоды должны распределяться, какие риски есть, как этими рисками управлять.
А дальше уже обсудим вот эти конкретные сформулированные механизмы и будем с участниками этого семинара продумывать уже меры либо в отношении вот этих каких-то конкретных соглашений, либо в отношении каких-то групп рисков, либо групп сообществ. Это вот война в план покажет. Но уже дискуссия сегодняшняя мне, по крайней мере, вот неожиданно превысила ожидания. Я вижу, что интерес есть и уровень понимания довольно высокий, что очень сильно радует, потому что мы переживали за сегодняшнее мероприятие и думали, что, ну, может быть, это как бы не актуально, но на самом деле, если мы хотим о будущем думать, и как вот практика показала, коллеги думают, значит, есть у нас шанс повлиять на процесс. Спасибо большое. Спасибо, Надь. Кто еще? Уважаемые участники, у кого есть комментарии, предложения, вопросы? Уважаемая Айнура, я прошу прощения, то, что в чате поступили предложения, вы озвучите, да? Да, я вот тогда озвучу, да. Так, уважаемые участники, тогда я озвучу в чате, очень много предложений поступило, и давайте от Венеры предложение, да, организации гражданского общества смогли внести вклад в выработки и реализации инвестиционной политики государства, а в межгосударственных договоров как на национальном уровне и на уровне местных сообществ оценки. Так, дальше идет, я пропустила, да, так, дальше. Гражданское общество помогло бы государству в добросовестном управлении и соблюдении, да, таких принципов, как прозрачность, отчетность, законность, соблюдение баланса государственных интересов, интересов сообщества и интересов граждан. НПО могли бы дополнить структуру внешних инвестиций, формировать портфель инвестиций для правительства Кыргызской Республики. Для этого нужны свежие идеи от организации гражданского общества. Проект «Один пояс, один путь» имеет возможности. Сейчас в Кыргызской Республике доминируют инвестиции в горнодобывающую отрасль. Второе направление – разработка методологии инструментариев для анализа внешних инвестиций. Третье направление – это оценочные мероприятия со стороны НПО по результатам инвестиций. Да? Так, дальше требуется внедрить какие-то единые стандарты по реализации инвестиций, инвестиционных соглашений, чтобы минимизировать влияние на экологию, на природные ресурсы, на социально-экономическое развитие, на рынок товаров и услуг. Так, дальше. Эркинай Калакулова тыштан келген инвестицияны оптималдаштырууну, колдонуу жана изилдөө жолдорун бейөкмөт уюмдар тарабынан берилген сунуштар эске алынып, муниципалитеттер менен иш алып барылса, граждандык коомду тартуу жана окутуу маалымат берүү залы дейт. То есть переведем, да? Да, Нургуль, попробуйте перевести. Оптимизация инвестиций, которые поступают извне, также провести работу с организациями гражданского общества по их использованию, исследованию и с учетом их предложений, да? Также вести совместную работу с муниципалитетами, также привлечь и обучить, дать расширенную информацию представителям гражданского общества. Спасибо. Надо бы продолжить проект по информированию по инвестициям, написать проект донорам. НПО могут разработать правила, инструкции работы по предотвращению и профилактике конфликтов и разъяснительная работа среди местного населения, которая возникает в связи с присутствием внешних инвесторов. Так, нужно провести анализ НПО в области инвестиций. Приведу пример. Рекультивация земель обязуется провести после разработки добычи ископаемых. Предусмотренный депозит. Почему нельзя предусмотреть, проводить рекультивацию поэтапно, а не в конце? Население почему против разработки месторождений? Потому что инвесторы оставляют отвалы. То есть получается, вот такие предложения, рекомендации мы себе записали. Спасибо вам большое. Мне кажется, они помогут нам в доработке нашего отчета. У кого есть еще предложения, вопросы? Уважаемые участники.
Я прошу прощения, коллеги, извините, в чате тоже просили. Зарегистрируйтесь, пожалуйста, в чате, потому что те, кто здесь выступал, хорошо, я зарегистрирую, но те, кто не выступал, пожалуйста, запишитесь. Спасибо. Так, Да, да. чем ты закончишь, я, наверное, вот еще раз сформулирую следующий шаг, да, чтобы мы понимали. Да, хорошо, Надь. Первое, значит, мы свяжемся по дополнению исследования вот с некоторыми участниками, кто сегодня выступал. Второе, мы обсудим письмо или формат встречи с Министерством инвестиций и содержание этой встречи. И пойдем туда. И всех информируем, конечно, пришлем и результаты исследования, и результаты этой встречи. И вот, как я раньше сказала, будем выходить на какой-то образовательно-практический семинар. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое, уважаемые участники, что сегодня пришли, поучаствовали. Для нас очень было бы приятно, те, которые не выступали, можете включить видео для того, чтобы Нургуль, у нас в конце всегда есть, всегда будет информация на нашем портале Мыхта и Магда о проведенной нашей встрече, и нам было бы приятно, очень-очень приятно увидеть ваши лица. И как Нургуль заметила, пожалуйста, в чате напишите, пожалуйста, ваши контакты, фамилия, имя, отчество, для того, чтобы мы смогли потом с вами связаться и отослать сегодняшние наработанные работы и отчет по исследованию, для того, чтобы с вами действительно иметь контакты, взаимодействовать и лучше работать в этом направлении. Уважаемые коллеги, пожалуйста, включите видео. Так, Мария. Кого-то еще ждем? Всех ждем, чтобы включили. Да. Так, можете включить видео для того, чтобы Нургуль сделала снимок. Да, Айнура, буквально пару слов можно? Сейчас, Айнура. Да. Айнура. Так, коллеги. Два слова. Нургуль Бадыевич, я прям вспоминала вас, извиняюсь. Нургуль Бадыевич, вам слово. От начала до конца слушал, да. Очень хорошую, полезную работу провели. На самом деле это очень важно, участие гражданского общества, общественных организаций, некоммерческих организациях в привлечении инвестиций, да, поскольку, как было сначала сказано, что многие не понимают, что такое инвестиции, да, вот, кроме один пояс, один путь, кроме этого есть еще мелкие инвестиции, и не только внешние инвестиции, это касающиеся органа местного самоуправления, то есть той территории, для этой территории. Поэтому очень важно для социально-экономического развития этой территории это привлечение инвестиций. И я думаю, вот те факты, которые прозвучали по поводу протестных настроений, это больше всего касается разработки горнорудных месторождений, а это в большей части, которые находятся в области регулирования государства. А есть еще инвестиции прямые, как Надежда Николаевна отметила, это прямые инвестиции для конкретной территории, для создания рабочих мест, для производства соответствующей продукции. Есть вопросы, когда требуется разрешение государства, это в частности, когда нужно трансформировать землю для передачи инвесторам и так далее. И поэтому, я думаю, в разработке плана социально-экономического развития региона очень важно участие и общественных организаций, и гражданского общества. Есть опыт Германии, когда они разрабатывают план социально-экономического развития, участвуют все участники, и муниципалитеты, и государства, и общественные организации. И для этой территории они уже разрабатывают план социально-экономического развития, и в том числе для привлечения инвестиций, не только для вливания из бюджета. Вот поэтому здесь, я думаю, нужно, очень правильно отметили, что нужно обучение. Обучение сначала, конечно, этих представителей гражданского общества, чтобы они сами знали, понимали. И вот те протестные настроения, которые происходили
говорят о том, что гражданское общество мало участвовало. Больше мы отдали на откуп тем людям, которым были заинтересованы в чем-то личных корыстных целях. И поэтому очень хорошее исследование. Я думаю, Союз МСУ тоже, если будет необходимость, тоже подключиться. Мы тоже думаем вместе с нашим партнером, с ЕПР, что касается Союза МСУ, поскольку в уставе Союза МСУ тоже есть, это содействие экономическому развитию региона. Мы тоже будем участвовать. И очень интересно было слышать из мест, когда вот они говорили, что мы работали, ну, понятно, они активно участвуют, да, но из-за недостатка, может быть, информации, знаний, не всегда получается вот положительный эффект. Спасибо вот тем, кто провел это исследование. Я думаю, очень важное было. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое огромное. На самом деле было очень приятно услышать от вас такой комментарий, да, предложение. Мы принимаем и, наверное, будем взаимодействовать с Союзом местного самоуправления. Да. И на самом деле просто вначале хочу сказать, почему я этим занялась. Как раз таки правильно заметили, в последнее время я очень прям участвовала, да, взаимодействовала с органами местного самоуправления по разработке программ социально-экономического развития. И действительно там есть пункт, да, когда они должны сделать анализ по инвестициям, то есть и вести такую работу. И действительно надеюсь на то, что мы продолжим в этом направлении работу для того, чтобы оказать действительно хорошую помощь органам местного самоуправления. Уважаемые участники, спасибо вам большое, что вы нашли сегодня время, пришли. Мы будем с вами в дальнейшем сотрудничать, взаимодействовать по этому направлению. Да. И до свидания. Мне было очень приятно всех вас видеть. Медет Пекорскулович, вам слово. Хотите? Медет Пекорскулович. Медет Пекорскулович. Да. Ага. Ну, спасибо вам большое за участие. Здесь действительно каждый раз, когда проводишь исследования, набираешь нового опыта. И я бы хотел обратить внимание, что все-таки надо, оказывается, начинать с методологии, с инструментариев, как это изучать дело, как это делать, как привлекать народ, скажем, к этим инвестициям. И первым шагом, оказывается, надо начинать с исследований. Хорошо. Спасибо большое, Медет Пекорскулович. Остальное, конечно, за это короткое время мы многое не успели рассказать, но я думаю, что в отчете это отражено, можно будет ознакомиться. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо вам большое, огромное. Я для Бигимджан хотела просто предложить, вы можете тоже попытаться сделать такое маленькое исследование, как этот логистический центр окажет воздействие на жителей. Да. Я вот до того, как мы говорили, что мы были на форуме Innovation for Change, и там было очень много примеров, да, когда маленькие организации проводили исследования именно вот таких проектов, как логический центр. Они строили какие-то объекты именно в рамках ОПОП, да, они тоже проводили исследования и говорили, какие риски есть, какие выгоды, как минимизировать для того, чтобы потенциально взаимодействовать с другими сторонами, чтобы минимизировать эти риски. Спасибо вам большое еще раз. Надежда Николаевна, вы скажете? Да, я сегодня уже много говорила. Просто еще раз спасибо. Приятная неожиданность, что тема вызвала такой горячий отклик. Значит, правильно двигаемся, будем дальше эту тему развивать. Обещаем быть на связи. Ага, спасибо большое. Уважаемые участники, еще раз спасибо вам большое, что пришли. Огромное спасибо, Надежда Николаевна. 10 секунд. Я хотела Алёну Балконову от института поблагодарить. Потому что, честно говоря, когда она впервые заговорила, что давайте вот примем участие в конкурсе и проведем такое исследование, я была скептически настроена, и как бы я говорила, что у нас нет экспертизы соответствующей, у нас нет знаний, и мы не должны как бы браться за те вопросы, где у нас нет знаний, но вот Нура, ты была права, потому что вопрос актуальный, и то, что нет знаний, это не значит, что нужно не заниматься этой проблемой. Поздравляю, молодец.
Ага. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое, уважаемые участники. До свидания. Будем на связи. Была очень рада всех вас видеть. Если включите видео, будет очень приятно, потому что наш специалист по лучшей практике Ирина подключилась. Она сделает тоже фото для нашего сайта Мықты-Аймақ. До свидания. Да, сейчас остались самые стойкие. До свидания. Да. Спасибо, Спасибо, коллеги, Нургуль, до большое. свидания. Спасибо, коллеги. Медита Курскую, спасибо большое. Надежда Николаевна, спасибо. До свидания Спасибо, всем. уважаемые участники. До свидания. Анар, до свидания. Спасибо большое. До свидания.